Пиздец, зайчик. Все в порядке. В этом году я только документы вот сейчас им делаю и Ксюхе их засовываю. Тихо, блядь! Охуеть, все, давай, пока. Заебись, вот он выскочил, ты видел это? Прям издалека. Хорошо, что мы очень далеко от него ехали. Спасибо тебе большое. Еба, жопа, еба, авария при мне, вообще в хлам, на красный БМВ пошло, охренеть. Ай, бля. Хуя себе. Чувак, запись нужна? А? Иди сюда. Все, чё, виноват он. Мудак, блядь, ёбаный. Находящийся в бегах российский бизнесмен Сергей Полонский подал документы для получения израильского гражданства. Вы слушаете информационное радио Вести ФМ. Е725МХ. Я думал, блин, тебя ли там зацепило? Эту малину, да, что дорогая малина. Слушайте. Ёбаный в рот, а. Ну куда ты едешь? Вопреки массовым протестам верующих, патриарх ввел григорианский церковный календарь, что спровоцировало раскол. Сторонники юлианского календаря, которые стали именоваться старостилами, твою мать! упорно сопротивлялись и нередко принимали мученическую смерть. Ты ему хоть объяснил, что такое быть в потоковой системе? Да объяснил. И он сам все прекрасно понимает. Старпом ухмыльнулся. Даже заметил, что Аризона стартовала на маршевых. Антон покосился на стену, и та погасла. Ты ёбаный ты стоста, а! Че, охуевший, что ли? Я остался лишь
детка, до свидания. Млечный путь искрится, сердце струнами. Мы вернемся песней благодарно. Уйди, ты чувствуешь? Минздрав подготовил законопроект, согласно которому акцизы на табак снова нет, теперь больше не планировалось. Приехавшие гости из Хакасии, девочки-подростки, пропали в Красноярске, передает Мирислав. Ебать нахуй!